Меня зовут Иван. С вами сегодня будем монтировать чугунную печь-камин Лава. Вот. Покажи, пожалуйста, ее спереди, чтобы люди имели представление. Ну, полностью чугунная моделька. Соответственно, собирается она из частей, литье. Вот. Моделька довольно-таки хорошая, практичная в работе. Так что поставили мы ее не одну. Вот. Ну что вам еще сказать? Всю продукцию практически я приобретаю в магазине «Усадьба». Там довольно-таки большой выбор, ну и доступные цены. По поводу термоизоляции. Термоизоляцию мы используем вот такого плана. Это у нас идет минерит. Мы будем его использовать вниз. А наверх мы поставим вот такой зеркальный экранчик. Вот мы его уже очистили от пленочки. Вот. Можно будет декорировать также плиточкой, какой-нибудь керамогранитом. Но, так скажем, в наших условиях, в которых мы работаем сейчас, на улице еще пока минус, лучше всего поставить вот такой экранчик зеркальный. Во-первых, это и КПД, и меньше вам, как скажем, заморочки. Теперь, что касается остальных термоизоляторов. Остальные термоизоляторы у нас идут хороший вот такой вот термоизолятор датский. Называется он кальций-силикат. Вот, используем мы его сейчас везде, потому что это последнее слово технологии. Ну и, соответственно, он хорошо держит. Выдерживает он до 1200 градусов. Вот. Что касается стеночек, мы будем использовать туда вот такого плана панельки готовые. Они идут с рисуночком. Когда я уже их установлю, я вам, соответственно, их покажу. Все. Пока. Спасибо.